Я приветствую всех любителей рока этим ранним утром в Барнауле. Возвращаюсь обратно в Новосибирск. Посмотрю город, покажу интересные места. Сделаю анпакинг, скажем так, последнего города. Кстати говоря, да, мне нужно же купить палатку, потому что на фестивале там будет палаточный городок. Вот. Надо будет где-то располагаться, соответственно, надо найти палатку. Ну, скорее всего, в аренду на Авито возьму. Я слышал, есть такая функция. Вот. Поэтому отправляемся в Новосиб обратно. Погнали. Итак, в общем, я в Новосибирске снова. Сейчас, короче говоря, заходил на Авито, смотрел, сколько будет стоить аренда палатки. Ну и там спальника, пенки. Короче, я понял, что на самом деле выгоднее купить. Потому что вот. Ну там на аренду у меня условно 5000 уйдет. То есть 3000 за аренду и 2000 в залоге будет. И ну, для меня в этом нету смысла, потому что я могу все это купить за 3600 в Спортмастере. Необходимое. Для лета супер-пупер, ну типа как бы не нужно на самом деле. Вот супер-пупер снаряжение я имею в виду. Поэтому проще купить, а потом можно продать. Либо разыграть, не знаю. Вот. Поэтому сейчас покушаю, пообедаю, потому что время уже 2 часа. Вот. Ну, я встал в 7 утра, и вот уже в 2 часа я уже в Новосибирске снова. Кстати, что хочу сказать, Барнаул мне на самом деле понравился. Такой небольшой, прикольный городок. Прикольный тем, что есть бульвар, проспект или бульвар Ленина, короче говоря. Вот. Он очень длинный, и в целом по нему вот, было интересно гулять. И Нагорный парк мне очень понравился. Это прям крутое место вообще. Ладно, все, я покушаю. У меня приятного аппетита, а вам приятного просмотра. Буду показывать дальше свои приключения. Сейчас возьму палатку. Так. Мне нужна вот эта. Она монодом называется. Это не оно. Это дом 3. Она маленькая должна быть. Короче, коврик я себе точно беру. Вылези, пожалуйста. Вот этот. Спальник. Вот этот. Да. Вон. Ну а палатку сейчас спросим. Конкретно этой палатки в наличии в этом магазине не оказалось, поэтому я спускаюсь почти 2 километра в большой основной Спортмастер, и там уже ее заберу. Мне ее зарезервировали. Там я и пенку возьму сразу, и спальник, чтобы с собой сейчас не тащить. Какой в этом смысл? Но зато я сейчас прогуляюсь, и, возможно, там какую-нибудь городскую архитектуру вам покажу. Частично хотя бы. Кстати, пока иду до Спортмастера, до другого, расскажу вам примерную стратегию сегодняшнего дня. Как я хочу сделать. Я хочу купить палатку и все вот эти принадлежности для того, чтобы спокойно переночевать на фестивале. Прям там локально, не выезжать обратно в город на ночевку. Вот. Ну, чтобы все прям по-трушному было, как надо. В духе путешественника. Вот. И, значит, сегодня куплю все это, заселюсь в хостел и пойдем гулять по городу. Вот так. Ну, а завтра уже поеду пораньше на сам фест. Хочу прям заранее приехать. Мне не терпится уже максимально. Хостел, где я уже отдыхал, хостел Тайга. Довольно прикольное такое уютное место, но все места заняты. Что-то я, дурак, не позвонил заранее. Будем искать. Итак, в общем, новость хорошая. Я нашел другой хостел. Вот.
Поэтому сейчас туда заселимся. Называется он Sunny Day. Сегодня Sunny Day. Очень солнечный и жаркий день. Надо передохнуть, будет часик-другой. И когда жара немножко спадет, уже тогда прогуляться по Новосибирску, по некоторым интересным местам и локациям. Я, кстати, все закупил. Палатка, пенк, спальник, все на базе. Фух, до хостела километр, прогуляюсь. Итак, пока что я нахожусь в хостеле, потому что все еще жарко на улице. Сейчас буквально через полчаса уже пойду гулять по городу. Выбрал для себя пару интересных мест, пройдусь через центр и потихоньку доберусь до набережной. Возможно, еще проедусь на метро туда. И посмотрим, что там есть. Меня так что-то расслабило, я в душ сходил, отдохнул, меня так расслабило, я чуть не уснул. Потому что сплю я действительно маловато, конечно, исходя из нагрузок, которые ежедневно есть. Это по 20 километров. И, кстати говоря, спустя уже там 250 километров у меня только-только появилась первая мозоль на ноге. Удивительно на самом деле. Вот мое место. Уже который раз на втором этаже ночую. Так как я сейчас один в комнате, поэтому могу вот такой рум-тур записать. Никогда этого по сути не делал. Ну, в общем, такие вот апартаменты. Стоит, кстати, 700 рублей. В принципе, нормально. Недалеко от центра. Даже очень хорошо, я бы сказал. Ладно, пошлите гулять уже. Итак, значит, я искал продуктовый магазин, чтобы взять себе найти воды попить. Очень хочется пить, лето все-таки. И сразу уличный музыкант. Короче, мне показывают, что магазин находится в станции метро. Посмотрим, там ли или нет. Это уже моя движуха. Привет от команды GOP. Братик сейчас делает там новосиб. Залетел, короче, вспомнил старое. Фу, я так давно вообще не танцевал. Ну как, нет, перед отъездом еще в Саратове. Но я вообще без разогрева был сейчас. Было тяжко, я аж сорвался там после сальтухи. Я же импровизатор, я никогда не планирую выходы свои, просто что там по течению, как было, так и делал. Ух, но прикольно. Такие солидные памятники здесь, в Новосибирске. И, кстати, я подхожу к одной из самых главных таких визуальных достопримечательностей и культурных, что самое важное. Это театр оперы и балета города Новосибирска. Он очень огромный и красивый. Но на самом деле он прям очень огромный. И у него еще большой купол есть сверху. К сожалению, у меня нету дрона, чтобы показать это. Если только сбоку обойти, как-нибудь посмотреть, возможно. Вон тот самый купол и эти квадратные колонны. Прям очень нравится это здание. Оно прям крутое. Больше нет слов. Тут, я так понимаю, сюда свадьбы, съемки. Конечно, такое более знаковое место. И композиционно очень красивое. Знаете, подобный, похожий шарик я уже видел в Перми, но здесь он, по-моему, побольше. А там дальше здание.
сейчас скажу, сейчас вспомню. В общем, для развития молодежи. Центр развития молодежи, если я не ошибаюсь, то так. Вот. Так вот, это здание похоже на театр города Омска. Пойдем поближе посмотрим. Я думаю, фонтанчики наравне и с памятниками. Такая же необходимость. Ой, еще тут свежо прям. Я не знаю, видите ли вы, но тут радуга. И очень свежо. К сожалению, это здание находится на реконструкции, но тем не менее архитектурно оно очень интересно выглядит. Еще есть такая стелла. Интересная тоже. Похоже, будто бы на факел даже. В общем, пока жарко, я решил спускаться в сторону набережной. Побыть там пару часиков. Может быть, даже до заката. Хочу дойти до моста. Одного очень интересного. Который длиной 2 километра. Вот, и он вечером очень классно светится. А мне такое нравится. Поэтому пока двигаемся туда. Плюс там, я надеюсь, прохладнее немножко будет. Потому что здесь, в городе, супер жарко сейчас. Ну и по пути перехватить мороженку фисташковую. Но это необходимость, я считаю, летом. Очень кстати. Я не супер фанат вообще мороженого на самом деле. Но этим летом почему-то становлюсь им. Мне пришлось сделать очень такую хорошую петлю в 2 километра вокруг строящегося нового моста. Центрального, я так понимаю. Но я выхожу к набережной наконец-то. Дошел, устал. Мне вот интересно, это только в Новосибирске такое может быть, чтобы взяли один большой объект, то есть реальный кусок моста, кусок пролета железнодорожного моста, и сделали из него инсталляцию. Но это интересно выглядит. То есть абсолютно реальный пролет моста. Из него сделали инсталляцию. Это как вариант, почему бы и нет. Интересно, конечно. Знаете, вообще я обожаю ходить по набережным, потому что я очень люблю воду в целом. Ну и мосты, конечно. Кто-то там на экскурсиях отдыхает. А я, честно, вообще никогда не любил вот такого рода экскурсии. Всегда сам люблю ходить, изучать. Так гораздо интереснее. Если какая-то информация нужна, более точная, зашел в интернет, посмотрел. А так, это определенные рамки, ограничения с точки зрения передвижения. А я люблю быть более свободным в этом плане. Ну, я думаю, вы уже понимаете. А вот это Новосибирское колесо обозрения. На него я, конечно, не пойду, потому что у меня уже из бюджета, из моего, осталось, ну, только на еду. Ну и максимум на передвижение до фестиваля. И все. Я съел весь бюджет. Поэтому просто посмотрю на него. Но забавно, что у него одной будки нету на самом деле. Я такой никогда нигде не видел. Покатаемся на новосибирском метро.
Сейчас был на набережной, на метро добрался обратно, поближе к хостелу. Что-то я подзамерз, надо одеться и погулять уже, когда стемнеет. Значит, вышел я прогуляться, а тут дождь. Прекрасно. Ну, в целом он как бы затих, моросит немножко. Вот, поэтому не супер страшно. Сейчас иду в сторону цирка, а там посмотрим, куда меня ноги заведут. На самом деле на счету сегодня уже 20 плюс километров пройдено. Фух. Ну это засада какая-то, серьезно. Все перекопано. Прекрасно. Ладно, пройдемся, прогуляемся.